Вы знаете, сегодня я хочу говорить на тему мудрость, которая говорит без слов. Мудрость, которая говорит без слов. Притчи, 1 глава, 7 стих написано: «Начало мудрости». Только вчера я размышлял над этим стихом, и я понял, что у мудрости есть начало. В твоей жизни есть начало, и в твоей жизни есть момент начала, когда мудрость приходит в твою жизнь. А это не сразу происходит. Есть момент этого начала. И Библия говорит, что начало мудрости – это страх Господень. Глупцы только презирают мудрость и наставление. Итак, что такое страх Господень? Библия говорит, что это начало. Да, Библия говорит, что это начало. Страх Господень ненавидит зло, да, мы об этом чуть-чуть позже поговорим. Но страх Господень, вот именно в этом понимании, в этом контексте буквально будет звучать как уважение, почтение, когда мы ценим Бога, когда мы почитаем Его, когда мы уважаем Его. У вас есть в жизни личности, которых вы уважаете. У вас есть в жизни личности, которых вы цените. Но чтобы понять это, значимость уважения, ценности, я вам объясню это на простых примерах. Вы знаете, когда молодые люди, они влюбляются, они начинают ценить друг друга, они ищут возможности повидаться, для них ценна каждая минута. Согласны, да? Другой пример, это пример связан с материальным миром. Вы знаете, вы когда-нибудь теряли деньги? Теряли деньги? Вчера, да, буквально вот недавно. Я больше чем уверен, когда вы потеряли деньги или там паспорт, вы не относитесь к этому так. И паспорт вчера, да? Это для тебя слово, значит. Вы не относитесь к этому так. Потеряли, да ничего страшного. Что мы обычно делаем? Если мы потеряли деньги или паспорт, мы включаем все, что только возможно. Мы вспоминаем тот момент, когда мы последний раз видели эти деньги или паспорт. Мы спрашиваем у своих родственников, у семьи. И мы что начинаем искать? Почему? Потому что это ценно для нас. То, что мы потеряли, ценно для нас. И вот есть такая интересная притча в Луки 15 главе с 8 стиха. Когда женщина, имея 10 драхм, если потеряет 1 драхму, не зажжет свечи и не станет мести комнату искать тщательно, пока не найдет. И найдя, созовет подруг и соседок и скажет: порадуйтесь со мною, я нашла потерянную драхму. Так говорю вам, бывает радость у ангелов Божьих и об одном кающемся грешнике. Вы знаете, женщина искала деньги, потому что это было ценно для нее. Это притча, Иисус ее приводит и говорит: но вы знаете, Бог ищет грешников, потому что Бог ценит грешников. Мы ищем то, что мы ценим. И если мы ценим Бога, мы ищем Бога. Слышите, да? Страх Божий – это когда мы ищем Бога. Страх Божий – это когда мы, поступая в какой-то определенной ситуации, мы хотим знать, а что хочет Бог, а как будет правильно по Его воле, а как будет правильно, чтобы Он это благословил. Это и есть страх Божий. Вы знаете, страх Божий в этом понимании – это не тогда, когда у нас трясутся коленки, трясутся ручки, и в конце концов, после всего этого эмоционального переживания мы выходим и продолжаем грешить. И я такое видел. Вы знаете, я был свидетелем, когда один мужчина, который проходил много лет в церковь, он очень долго молился, это была ночная молитва, он очень долго эмоционально молился. Он молился, и он просил Бога простить его, потому что в его жизни был грех воровство. Но после этой молитвы эмоционально ничего не поменялось. Вы понимаете, можно бояться, можно страшиться, можно переживать за свою шкуру, но здесь говорится о страхе Божьем, как почтение Божьего Слова и трепет в том, чтобы по жизни поступать так, как хочет Бог. Вы со мной, церковь, вы понимаете, да? И когда я не хочу Его огорчить, если я уважаю, почитаю Бога, я ценю Его, я не хочу Его огорчать своей жизнью, своими решениями. И вы знаете, был момент, это было перед Германией, я упоминал о нем, был такой момент, когда я был в СТО, и там один мужчина, он покаялся, он ходит в реформаторскую церковь, здесь в Полтаве,
и пришла компания, его кум пришел, и они пришли с бадуна, они пришли, музыка играла. И я почувствовал, прям, знаете, я не знаю, чувствовали вы это или нет, я прям почувствовал, как будто бы в это СТО зашел другой дух. Вот люди, да, но за ними дух как зашел. И когда этот дух зашел вместе с ними, я прям это почувствовал. И честно сказать, честно вам говорю, началась борьба внутри меня, и я до конца не знал, как себя вести. Потому что тут только что у нас были духовные разговоры, и как будто бы все, пришел какой-то, знаете, хаос в это СТО. Музыка, в общем, вот такие всякие вещи, они вели себя, ну, очень так, ну, как мир. А тут, понимаете, я говорю про себя: Боже, дай мне мудрости, что мне дальше говорить? Мы только что на духовные темы общались. Тут есть неверующие, тут пришли вот эти вот ребята, и тут есть человек, который принял крещение вот буквально полгода назад или год назад. И вы знаете, вот Библия говорит то, что, Юля, ты процитировала, что страх Господень, это в притчах 8:13, ненавидеть зло, гордость и высокомерие, и злой путь, и коварные уста я ненавижу. И вы знаете, тут мудрость в том, чтобы ненавидеть зло, но любить людей, которые делают это зло. И это бывает очень тяжело нам, христианам. Я не знаю, как вам, друзья, но мне это очень тяжело. Потому что когда ты видишь высокомерие, когда ты видишь гордость, когда ты видишь коварные уста, когда ты видишь все это, дай Бог тебе и мне мудрости разделить вот ту душу, которую ценит Бог, и любит Бог, и ищет Бог, чтобы спасти. И вот эти грехи, которые стоят за этой душой, коварные уста, гордость, высокомерие, зло. И вы знаете, когда зашли эти ребята, я вот смотрю на них, и я вам честно говорю, у меня первое ощущение, у меня поднимается внутри что-то. Понимаете, у меня внутри что-то поднимается, я прям чувствую. У меня смешанные чувства внутри. И я думаю, так хорошо все было, зачем вы сюда приперлись? Ну, такие мысли у меня были. Такой хороший был духовный диалог, и вот вы пришли сейчас, и это все портите. Ну, мне трудно описать, это был рэп, это были маты, это было пиво, это были сигареты, это были, знаете, сразу они начали обсуждать бурную ночь, которая у них была, и там делиться друг с другом. Я понимаю, я это ненавижу. Я ненавижу эти разговоры. Я ненавижу вот эти все, знаете, вот эту гордость житейскую, о том, как они рассказывали, что кто-то с люка вылез, а потом упал, а потом машина попала в канаву, и они хвастаются всем этим. И вы знаете, и чему тут хвастаться? Но ты понимаешь, что ты это ненавидишь. Но вы знаете, мудрость в том, чтобы все-таки отделить и сказать, вот это люди, и Бог их любит. И я понимаю, это очень трудно в этот момент вообще что-либо говорить. Но я хочу копнуть глубже, друзья. Я хочу поднять очень важную тему сегодня в церкви. Я хочу, чтобы сегодня мы перешли на другой уровень своей веры. Я хочу, чтобы сегодня каждый, кто выйдет из нашего собрания, задумался о своей жизни. Каждый. И неважно, как ты считаешь себя, на каком уровне ты себя сейчас считаешь. Я хочу, чтобы каждый, кто выйдет сегодня из этого собрания, он перешел на другой уровень. Посмотрите, Иаков, это был пресвитер Иерусалимской церкви, и он практик. Когда мы читаем Иакова послание, мы видим практические конкретные вещи. Посмотрите, какой он вызов кидает. Я сейчас вам просто перефразирую на наш современный язык, перескажу то, что он говорит. И многие из вас, у вас немножко, наверное, порежет слух, потому что как будто бы это не церковный вызов. Посмотрите, здесь Иаков говорит, мудр ли? Мы говорим сегодня на тему «Мудрость говорит без слов». Смотрите, что Иаков говорит. Мудр ли кто из вас? Докажи это. На самом деле, добрым поведением, с мудрой кротостью. Я, вы знаете, как-то читал это всегда. Ну, прочитал-то и прочитал. А тут я вчера читаю, и я понимаю, что Иаков имеет в виду. Он говорит, ты называешь себя мудрым? Ты мудрый? Говорит, докажи. Думаю, вау, что-то как-то не по-церковному, знаете. Докажи. Зачем доказывать что-то? Мы же как бы говорим, не нужно доказывать, будь тем, если ты там есть, не надо. А Иаков говорит, ты мудрый, докажи. Докажи. И тут я начинаю понимать, что оказывается,
оказывается, там была большая церковь, знаете. И когда к тебе один, второй, третий, четвертый подходят, и они такие все мудрые, знаете, но когда взвесить на весах Божьих, то мудрость заканчивается только лишь словами. За словами ничего не стоит. Неизмененный характер, никаких дел христианских, ничего. И апостол Иаков и пресвитер этой церкви говорит, ну ты докажи. Говорить это хорошо, да, ты докажи. А как? Друзья мои, а как доказать? Как доказать по Библии, если это нужно сделать? И вот он говорит, докажи это на самом деле, ну то есть жизнью, как добрым поведением, с мудрою кротостью. Не вижу здесь я, что нужно доказывать, да я мудрый, да я вот это... Нет, тут вообще слова не идут в доказательство. Здесь в доказательство идет доброе поведение, мудрая кротость. Читаем дальше. Тот же Иаков пишет в этой же главе, только 17-18 стих. Но мудрость, сходящая свыше, слушайте внимательно, вы согласны с тем, что есть мудрость, которая приходит от Бога, и есть мудрость мирская? Кто согласен с этим? Это совершенно разные мудрости, да? И я вам хочу сказать, мы христиане 5 лет, 10 лет, кто-то там больше лет, я в этом году уже 20 лет. И вы знаете, я всегда внутри себя ощущаю эту борьбу между мудростью человеческой и мудростью Божьей. И апостол Иаков описывает мудрость Божью, мудрость, которая сходит свыше. Она, во-первых, чистая, потом мирна, скромна, послушлива, полна милосердия, добрых плодов, беспристрастна и нелицемерна. Плод же правды в мире сеется у тех, которые хранят мир. Конечно, сильно тут звучит, потому что не всегда я храню мир. И когда ты не хранишь мир, если ты не хранишь мир, и ты не настроен на то, чтобы примиряться и нести мир, тогда это в твоей жизни есть мудрость мирская. Когда ты хочешь доказывать правду, доказывать что-либо, это мудрость мирская. Но если ты хранишь мир, и если у тебя чистые мотивы, и если ты скромен и послушлив, тогда эта мудрость, которая в тебе, это мудрость, которая приходит от Бога. Аминь. И вы знаете, я верю, что где-то эта мудрость в какой-то момент нашей жизни, она реально начинается. И вы знаете, я думал об этом, молился, я понял, она начинается тогда, когда в нашей жизни заканчивается младенчество. Когда в нашей жизни заканчивается младенчество. Вы знаете, пока мы младенцы во Христе, мы не мудры. Пока мы младенцы во Христе, мы не мудры. Почему? А кто такой младенец? Ну, мы понимаем, младенец, если физически, мы об этом много в церкви говорили. Если мы будем говорить духовным языком, кто же такой младенец? Апостол Павел говорит, если между вами ссоры, распри, разногласия, то не плотские ли вы и не по человеческому ли обычаю поступаете? Кто такие духовные младенцы? Духовные младенцы – это люди, носимые ветром. Это люди, возбуждаемые обстоятельствами. Это люди, которых эмоции могут гулять настолько же быстро, насколько гуляют обстоятельства. Понимаете, да? Так же быстро реагируешь. Очень быстро разгневался, очень быстро потух или не быстро потух, но это не есть мудрость, которая приходит свыше. Мудрость, которая приходит свыше от Бога, она в какой-то момент начинается в нашей жизни, как точка отчета, я в это верю, и она приносит определенный плод. Плод. Хорошо, давайте посмотрим сейчас на Петра. Я в прошлый раз о нем говорил немножко. Вы знаете, вот Петр, апостол Петр, это был человек с сильным характером. Кто согласен с этим? Когда мы читаем, я понимаю, что Петр был самонадеян. Почему я так думаю? Вы знаете, когда Иисус сказал, что один из вас отречется от меня, вы помните, все вели себя более-менее сдержанно, потому что понимали, и они говорили, не я ли, не я ли. Но что говорил Петр тогда? Петр заявил и сказал, если все отрекутся, только не я. Это был самонадеянный человек. И вот мы читаем эту историю, и мы видим, он раз отрекся, два отрекся, три отрекся. И там описывается, когда он грелся у этого костра, Иисус поднял глаза, если вы помните эти события, и посмотрел ему в глаза, и глаза встретились.
Вы представляете, какая была? Все. Вот именно в тот момент я верю, что младенчество Петра закончилось. Серьезно. Младенчество Петра закончилось, и ему нужно было пройти этот путь. И потом, помните, когда он возвестил эту радостную весть, это были первые женщины. Женщины, скажите аллилуйя, аминь. И он послал Марию Магдалину и сказал: пойди скажи ученикам и Петру. И Петру. Потому что у Петра в сердце происходило что-то невероятное. Он понимал, что он предатель, он себя казнил, он себя винил, он понимал, что он обещал и не исполнил. Но Иисус сказал: и Петру, обязательно скажи Петру, я жду их возле моря Енисарецкого. И вы знаете, потом, когда они пришли, вот этот разговор, вот этот диалог, он меня касается особенным образом. Мы слышали проповедь там в Германии, наш Андрей, пастор с России, проповедовал. Я хочу этот же самый отрывок сейчас прочитать. Этот диалог между Иисусом и Петром. Я верю, что вот эта точка, знаете, когда самонадеянность, ты начинаешь понимать вдруг, когда мудрость приходит, что ты не всемогущий, что ты не крутой без Бога. Ты понимаешь, что ты без Духа Святого можешь отказаться от Него. Есть прекрасная песня у группы «Спасения» из Бреста. Такие там слова: «Порой Христа казним за чашкой кофе». Когда мы можем отрекаться, понимаете, от Христа, когда мы стесняемся своей веры, стесняемся Христа в простых таких мелочевых обстоятельствах. Вы слышите меня, да? И вот этот диалог. Когда же они обедали, Иисус говорит, все-таки они пришли на эту встречу после воскресения. Иисус говорит Симону Петру: Симон Ионин, любишь ли ты меня больше, нежели они? А вот тут теперь, знаете, не надо кричать. Не нужно быстро реагировать. Да, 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 аминь, люблю. Да если все отрекутся, я не отрекусь. Вы знаете, в этом диалоге я уже вижу эту мудрость, я уже вижу эту кротость, я уже вижу это смирение в Петре. Вот именно здесь я начинаю это видеть. Именно здесь я верю, что это начало мудрости. Петр говорит ему: так, Господи, ты знаешь, что я люблю тебя. Иисус говорит ему: паси агнцев моих. Еще говорит ему в другой раз: Симон Ионин, любишь ли ты меня? Петр говорит ему: так, Господи, ты знаешь, что я люблю тебя. Иисус говорит ему: паси овец моих. Говорит ему в третий раз: Симон Ионин, любишь ли ты меня? Петр опечалился, что в третий раз спросил его: любишь ли меня? И сказал ему: Господи, ты все знаешь. Ты знаешь, что я люблю тебя. Иисус говорит ему: паси овец моих. И вы знаете, к кому обращается сейчас Иисус? До этого он уже стал Петром, он был Симоном, но теперь он говорит: Симон Ионин, любишь ли ты меня? И вы знаете, тут такой интересный момент. Если мы посмотрим на Симона, вы знаете, как переводится Симон, да? Это не просто тростник, а колеблющийся тростник, да? А вот Петр, это греческое слово Петра, или как еще переводится, вы знаете, скала, камень, да. И вы знаете, вот этот Петр, когда мы читаем вот до этих событий, любые события, посмотрите, там обычно какие-то конфликты. Там он говорит: сколько я раз должен прощать брата своего. Там он, когда он сказал, что ему Иисус, что на сем камне я буду строить, вы знаете, апостолам это не сильно понравилось. Я верю, что немногие в тот момент хотели идти за Петром, прям не мечтали. Наоборот, там начался скандал. Особенно, когда пришла мать сынов Зеведеева и начала говорить Иисусу: давай одного моего сыночка по правую сторону, другого по левую сторону. И все молчали. Один Петр сказал, начался скандал. Он сказал: ладно, так, все, мы оставили все конкретно, что нам будет. И начался скандал. Они спорили, кто из них первый. Друзья, и вы знаете, на тот момент за Петром никто не готов был идти из учеников на тот момент. Но пришло начало. Вы слышите меня, да? Пришло начало мудрости. И тут мы видим другого Петра. Уже не Симона, уже Петра. Другого человека, еще даже до сошествия Духа Святого. Мы видим Петра, который сокрушается. Мы видим Петра, который не заявляет, что он крутой последователь, что он самонадеянный христианин. Он говорит: ты все знаешь, Господи. Ты знаешь, что я люблю тебя. И, между прочим, в этом Писании Иисус ему говорит: ты любишь меня агапе? И на греческом это видно. Он говорит: нет, я тебя люблю филио. Ты знаешь, что я тебя люблю филио. Я тебя люблю любовью дружеской.
А Иисус ему говорил о любви божественной, о любви агапа, самой высшей любви, которая только может быть. И вы знаете, я здесь вижу смирение, я здесь вижу смирение, я здесь вижу кротость. Друзья мои, если в нашей жизни нет мудрости, послушайте меня внимательно, если в нашей жизни нет мудрости, у нас нет плодов. Если в нашей жизни христианской нет мудрости, у нас нет плодов. Я верю, послушайте внимательно, я верю, когда Иисус сказал, идите и все народы делайте моими учениками, Он всерьез это имел в виду. Это Он сказал не мне. Это Он сказал не только апостолам. Это Он сказал, вернее, извините, не только мне. Это Он сказал не только пасторам. Это Он сказал не только служителям. Это Он сказал не только апостолам. Это Он сказал не только каким-то служителям. Кто верит, что Он сказал всей церкви, когда Он сказал об этом? Кто в это верит? Идите и делайте все народы моими учениками. Кто в это верит? Слава Богу, большинство. Практически все. Значит, если в моей жизни есть божественная мудрость, если в моей жизни есть божественная мудрость, в моей жизни есть плод. Вы скажете, да ну как это возможно? Друзья, если у вас есть мудрость свыше, к вам обязательно подойдут люди. Не вы будете бегать, как Иисус сказал, помните про этих фарисеев, которые такие умные, но гробы окрашенные. Он сказал, вот эти вот люди, они полмира обойдут или там больше, да, чтобы найти хотя бы одного, заставить пойти за собою. И потом этот один будет хуже, чем тот в несколько раз. Вы знаете, я верю, что если в нашей жизни есть мудрость, божественная мудрость, у нас будет плод. О чем говорил Иисус? Что для Него важно? Что для Бога важно, друзья? Когда Он разговаривал с Петром, когда Он говорил, Петр, я позвал тебя, я прощаю тебя. Петр, я вижу, ты смирился. Ты уже не так самонадеянно говоришь. Петр, я хочу только одного, чтобы ты пас моих ягнят. Церковь, вы слышите, да? Это должно войти в нас. Это должно войти в нас, это слово, друзья мои. Мудрость начинается тогда, когда к нам подходят люди и говорят, расскажи о своей вере. Расскажи, а как ты молишься? Апостолы подошли к Иисусу и говорят, как нам молиться? Почему? Потому что его молитва, это был вызов. Они видели результаты. Если мы видим результаты христианской жизни, нас интересует, да? Не правда ли? А расскажи, а как ты? И начинается ученичество. И начинаются ученики, друзья мои. И начинаются последователи. И если этого нет, христианство обречено. Вы со мной? Оно не будет дальше развиваться. Оно не будет распространяться. Оно не будет завоевывать землю, если этого нет. Но Библия говорит, что мудрость и начало мудрости – страх Господень. И у мудрости есть плод. Обязательно есть плод. И люди приходили к Соломону, Библия говорит, за 3-9 земель, чтобы послушать его мудрости. Вы со мной? Они приходили к Соломону, чтобы послушать мудрости. Они хотели научиться жить. Вот что такое христианство. Вы знаете, христианство это не то, как правильно исполнить обряд. Христианство это то, мы хотим научиться жить, как это Бог изначально вложил в человечество. Это будет благословением. Аминь. Но здесь хочу такую сделать поправочку одну. Оговорочку. Еще раз хочу сказать, что мудрость Божья в глазах мира, что есть? Безумие. Первое послание к Коринфянам, 18 глава, и дальше мы читаем. «Ибо слово о кресте для погибающих юродство есть, а для нас, спасаемых, сила Божья. Ибо написано, погублю мудрость, мы их отвергну». Где мудрость? Где мудрец? Где книжник? Где совопросник века сего? Не обратил ли Бог мудрость мира сего в безумие? И 23-24 мы проповедуем Христа распятого. Для иудеев соблазн, а для еленов безумие. А для самих же призванных иудеев, еленов, Христа Божью силу и Божью премудрость. И вы знаете, мир называет вот этот процесс делания учеников,
процесс строительства церкви. Скажем таким прямым языком, вот молодая семья, да, Марк, Света, детки уехали в Тячев. И я больше чем уверен, не только мир, но и некоторые люди в церкви думают, они что, сумасшедшие что ли? Зачем им это надо вообще? Мудрость мирская говорит, вообще это безумие. Вы молодые люди, столько перспектив, столько возможностей. Можно бизнесом заниматься, можно интернет-магазины какие-то поднимать, можно идти в любые сферы, столько сейчас возможностей, а вот они взяли и поехали миссионерами. И говорят, не, если бы, знаете, я вам хочу так приоткрыть некоторые секреты, и вот мудрость мирская, она думает так, если бы они узнали подтекст, и сказал бы Марк, когда приехал, не то, что он сказал, а другой сказал бы, знаете, мы поехали в Тячев, нам просто семье предложили $1000 в месяц, но мы, конечно, боролись, мучались там, была сильнейшая борьба, но мы стали на колени и услышали голос Господа, езжайте. Ну и все сразу такие, непонятно, но логично, да? Логичное принятие решения. Аминь, церковь. А мудрость бы мирская сказала бы аллилуйя. И правильно сделали молодые, отказываться от $1000. Кто ж откажется? Молодцы. Это мудрость мирская. Но мудрость Божья, и вы слышали Марка свидетельство, кто помнит, да? Посмотрите в Ютубе. Даже пастор Валентин смотрел, говорит, сильно коснулось. Но это безумие, понимаете? Это безумие. Это безумие, когда двое молодых людей готовы переехать в другую страну, чтобы начинать церковь. В глазах мира это безумие. Но в глазах Бога это мудрость, потому что Он говорит Петру и говорит нам, паси агнцев моих. Это именно то, что есть в сердце Бога. Вы понимаете или нет? И человек, у которого еще нет мудрости в сердце, он никогда не поймет служителей, никогда в жизни, чем они руководствуются. И всегда будет подозрение, там есть какая-то выгода, о которой мы не знаем. Это мудрость мирская, друзья мои, которая ничего общего с мудростью, которая сходит свыше, она не имеет. Вы слышите или нет? Потому что мудрость, которая приходит от Бога, она понимает сердце Бога. Она понимает, чего хочет Бог. Она понимает, что Бог ценит грешников. И она понимает, что Бог хочет спасать грешников. Бог хочет открывать новые церкви. Бог хочет, чтобы Его Евангелие проповедовалось. Это мудрость, которая сходит свыше. И вы знаете, когда люди это понимают, они понимают, что не своей силою, не крепостью и не силою, но Духом Божьим, говорит Господь. Это есть мудрость Божья, понимаете? Кто понимает, о чем я проповедую? И мудрость мирская говорит, это безумие, а мудрость Божья говорит на мудрость мирскую, это безумие, понимаете? Потому что мир проходит, и похоть его проходит, а исполняющий волю Божию пребывает вовек. Люди говорят, мне некогда читать Библию, когда ты призываешь к какому-то служению, дела, когда мы говорим, можно поехать на лагерь, хорошее время для духовного роста, не получается. Когда мы говорим о том, что очень важно для Бога, слушайте, важно для Бога, быть вот в этом общении, потому что это воля Божья, там написано, в Деяниях они постоянно пребывали вместе, они по субботам собирались, они были по субботам вместе, они были по домашним группам вместе, они принимали причастие, они пребывали в учении апостолов, вы знаете, их вера возгоралась. Поэтому тогда, в первом веке, они разнесли Евангелие в весь цивилизованный мир, который был известен тогда. Вот именно поэтому. Но мудрость мирская говорит, у тебя нет времени, у тебя нет возможности. Ты не можешь себе этого позволить и так далее. Но вы знаете, Бог смотрит, и Он смеется. Он говорит, погублю мудрость мудрецов, я погублю. Это на самом деле для Бога это ничего не значит. И кто заметил, что Он стареет? Вы знаете, кому, наверное, до 35 еще нет, 36, 37, 38. Я начал замечать, что это мое тело как-то меняется. Как-то уже не то, знаете, мелкие изменения я начинаю уже замечать. То есть, да, и я понял, что как-то не молодеешь, вы слышите, да, а как-то стареешь. То есть не идешь туда, где ты вчера говорил, да, вся жизнь впереди, а наоборот идешь
туда, где ты понимаешь, что там есть где-то такая точка, где будет конец. Либо вознесешься, либо умрешь. Говорят, кризис средних лет, да? Слышали про такое? Я для себя его описал так. То есть, когда у тебя есть мудрость Божья, я понял так, что когда ты не думал о том, что все-таки тебе уже под 40, а тебе, например, 30, ты думал, еще вся жизнь впереди, а когда тебе уже под 40, ты думаешь, что тут осталось лет 30, ну, может, 40, ну, может, больше, но все равно это немного, согласитесь, да? И все дело подходит к вечности. То есть уже как бы темп нужно немножко убавить. В том плане, что там шашку поднял и, как говорится, с голой саблей на танк. Уже так дело не пойдет, нужна мудрость, понимаете, церковь? Нужна мудрость, чтобы жить. Написано, чтобы нам приобрести сердце какое? Мудрое, чтобы проводить нам... дорожите временем написано, да? Дорожите временем, ибо дни лукавы. Чтобы у нас была мудрость видеть, чтобы нам дорожить временем, друзья мои. И если сегодня, давайте вот трезво посмотрим сейчас на свою жизнь. Вот давайте, все, просыпаемся. Вот смотрим на свою жизнь сейчас. Вот реально на свою жизнь посмотрите. И вы тоже, София. Нет, София так, наверное, подумала, про меня вообще тут не говорится. Тут кому там 25, кому там 35. Софию привел в это в стеснение. Но это хорошо, это мудрость свыше, когда есть скромность, София, это отлично. Вот давайте посмотрим реально на свою жизнь. Вот реально. Вот и мы смотрим и говорим, вот сколько людей ко мне обратилось, хоть раз в жизни, и спросили, а как у тебя получается вообще этой христианской жизнью жить? Жил в общежитии. Знаете, вот маленький пример. Вот жил я в общежитии, и когда реально в твою жизнь пришел Бог, люди замечают это, говорят, расскажи, почему ты не блудишь, почему ты перестал пить, расскажи. А если ничего не меняется, и рассказывать ничего никто не будет спрашивать. И если ты человек, вокруг которого постоянно ссоры, конфликты, выясняловки, то вы, наверное, заметили, таких людей обычно, не то, что подходят спрашивать советов, а обычно проходят их там 10-й дорогой, так, чтобы просто не пересечься с ними. Вот давайте трезво смотреть на свою жизнь сейчас, вот трезво. Для того, чтобы понять, есть ли в моей жизни мудрость, которой ты можешь поделиться. А кто-то скажет, да какая мудрость, о чем ты? Кто бы ко мне подошел? Да никогда ко мне никто не подходит. Но я вам хочу сказать, друзья, эта мудрость не наша, это мудрость свыше. И Библия говорит, что у кого не достает мудрости, что? Да просит что? У Бога. И Бог что? Даст просто и как, и без упреков. Бог не скажет тебе, Богдан, что ты в самом деле, тебе сколько лет? На самом деле. Надо же было как-то пораньше думать там или... Он же так не скажет, да? Он скажет, о, классно, ко мне пришли за мудростью, наконец-то, я так долго ждал. Приходим, шишки такие, знаете, надутые на голове, тут одна, там вторая, третья, четвертая. Боже, почему ничего не происходит в моей жизни? Почему? Не достает мудрости, друзья. Не достает мудрости нам. Но я верю, что время детства и младенчества должно закончиться. Потому что, вот слушайте, еще как мы можем посмотреть на свою жизнь. Если мы как бы загораемся очень быстро от какой-то идеи, от каких-то, знаешь, обольщения богатством, чтобы вот куда-то поехать, оставить семью, там, заработать денежек, или вот там какая-то идея такая, и мы быстро зажглись этой идеей, забыли про все на свете. Потом, когда эта идея пришла, нам уже не до церкви, не до групп, не до чего. Это все так мимолетно пролетает в нашей жизни. Это есть младенчество, друзья мои. Это есть младенчество. Если мы быстро загораемся, увлекаемся вот этими ветрами учения, это есть младенчество. Если в нашей жизни есть корень, слушайте меня, если в нашей жизни есть корень, и мы на самом деле всерьез понимаем, что для Бога ценна церковь, для Бога ценны души, для Бога ценно паства, для Бога ценно, чтобы здесь звучала духовная пища, мы будем укорененные, мы будем посвященные, мы будем постоянно в этом пребывать и делать все для того, чтобы не упустить время
для Царства Божьего. Аминь. А младенец, он, знаете, ветер подул, там есть сетевая пирамида крутая, ты можешь быть миллионером. Все. И исчез. Человек исчез. Вот был и исчез. Но вы знаете, есть большая вероятность, что появится. Через время появится. И скажет, все, я услышал свидетельство, мне нравится свидетельство слушать позавчера. Лидера прославления одного из церквей у нас в Украине. Он говорит, рассказывал свою историю. Я думаю, Господи, такой классный служитель, мне нравится, как он поет, такой энергичный, такой верный. Но когда я послушал, знаете, вот именно как он пришел к этому, я прям так вздохнул и говорю, Господь, у всех есть надежда, у всех у нас. Одну шишку набил, вторую шишку набил, знаете, там, раз в больницу попал, два в больницу попал. И уже в 38 лет он только как бы стал, знаете, вот как бы, и сейчас уже больше 10 лет стабильно служит. А то до этого, знаете, у него были очень трудные в жизни моменты, немудрые моменты, падения. Я вот послушал, я думаю, да, должно произойти вот это начало. Если его нет, ты можешь сам себе дать ответ, есть это начало мудрости в твоей жизни или еще нет. Закончу одной историей. Вы, наверное, помните, что и знаете, что Самсон, нет, не Самсон, сын Давида, Соломон. У меня Самуил, Самсон, все крутится, кроме Соломона. Шалом хотел вспомнить на израильском как. В общем, бывает такое, да? Соломон был мудрым человеком. К нему приходила царица Савская, да, которая хотела послушать его мудрости, и все хотели с ним встретиться, чтобы послушать его мудрости. И вот, когда он умирает, приходит к трону, к царству его сын Раваам, да, правильно? Раваам. И народ приходит, давайте прочитаем это местописание, оно тоже о мудрости. Это 12 глава 3 Царств, и мы прочитаем тут несколько стихов с 10 и там выборочно. «И говорили ему молодые люди, как бы советчики, начали давать советы, которые выросли вместе с ним, и сказали, так скажи народу всему, который говорил тебе, и сказал, отец твой наложил на нас тяжкое иго, ты же облегчи нас». Ну, это речь идет о налогах. «Так скажи им, мой мизинец толще чресел отца моего. Итак, если отец мой обременял вас тяжким игом, то я увеличу иго ваше. Отец мой наказывал вас бичами, а я буду наказывать вас скорпионами». Дальше. «И говорил он по совету молодых людей, и сказал, отец мой наложил на вас тяжкое иго, а я увеличу его», и так далее. «И не послушал царь народа, ибо так суждено было Господом, чтобы исполнилось слово его, которое изрек Господь через Ахию Селоминянина и Равааму, сыну Наватову. И послал царь Раваам Адонирама, начальника над податью, но все израильтяне забросали его каменьями, и он умер. Царь же Раваам поспешно взошел на колесницу, чтобы убежать в Иерусалим, и отложился Израиль от дома Давидова до сего дня». Мы видим эту историю, мы видим, как дали ему молодые люди совет, но совет глупый, согласитесь, да? Совет такой высокомерный, он начал говорить высоко, он начал говорить, вот Соломон, мой отец, он наложил на вас налоги, но мизинец мой больше чресел отца моего. И к чему все привело в конце концов? Мы видим, что все привело к тому, что того, кого он послал за податью, его побили камнями, убили. А Раваам почуял неладно и понял, что дело пошло совсем не так, и убежал. И от него как бы отошел Израиль вообще. Не Израиль, а 10 колен. Да, Израиль, 10 колен. И он остался только лишь в Иерусалиме. Представляете? 2 колена осталось у него. О чем эта история, друзья? Это история о вот этих вот ветрах, о вот этих вот эмоциях, о вот этой мирской мудрости, о принятии решений по чувствам. Люди, которые не знают Господа, у них все разваливается. Они говорят, что они мудрые, они на самом деле глупые. Мудрость не в том, что ты сказал, что ты мудрый. Мудрость в том, что у мудрости есть определенный плод в терпении, в деле каком-то, в успехе, в покаянии людей, в постоянстве
которая, кстати, очень важна. Вот посмотрите, человек говорит, я вижу, что у нас нет того в церкви, нет этого в церкви, нет того служения, допустим, да? А давай поговорим о тебе. Вот ты говоришь, нет этого, нет того, нет всего. Ну, кому-то что-то не нравится, есть недовольный. Давай о тебе поговорим, давай. Что ты делаешь в церкви? Задай себе вопрос сейчас. Что ты делаешь в церкви? Неправильный вопрос. Ну хорошо, пусть неправильный. Что ты делаешь для Бога? Ну, то, что ты делаешь для Бога, то ты делаешь, наверное, и в церкви, да, потому что церковь – это зеница ока его, это его люди, это его тело, это его вообще то, ради чего он пришел на эту землю и умер. Согласны или нет, да? Согласны? Хорошо, что ты делаешь конкретно? Я – ничего. Так вот, начни с себя. Это будет мудро. И начни не словами, а начни мудростью свыше. Начни конкретными делами, конкретными проявлениями этой мудрости. Какими делами? Еще раз эту проповедь прочитай или посмотри ее в интернете. Там написано, мы читали, мудрость, ходящая свыше и так далее. Вы знаете, но когда приходит мудрость, я верю, приходит познание Бога и приходит истинное ученичество. Приходит истинное ученичество, начинается движение Божье в твоей жизни. Начинают вокруг тебя люди приходить к тебе или хотят быть с тобою. Почему? Потому что ты источник божественной мудрости. Вы со мной, церковь? Потому что то, что ты говоришь и то, что ты делаешь, людям это важно, интересно. Потому что люди понимают, что Бог говорит в их жизнь через тебя. И хочу закончить это слово еще раз вот этим как бы призывом, что когда Иисус сказал Петру, паси моих агнцев, когда Иисус сказал ученикам, идите и делайте все народы моими учениками, вы знаете, Он сказал о самом ценном и о самом важном, что есть для Него. Я хочу оставить вас одним вопросом. Участвую ли я в этом? Задай себе вопрос. Участвую ли я в этом?